Вы чувствуете, как воздух стал плотнее, сны становятся слишком реалистичными, а старые раны начинают ныть. Мы входим в самую интересную и в самую мистическую точку 2026 года. 1 мая – это Белтан, пик цветения, но луна в Скорпионе окрашивает этот праздник в темные тона. Это ведьминская луна, когда занавес не просто тонкий, он искрит. Сегодня мы разберем, почему Плутон ставит нам ультиматум и как архетип Персефоны поможет нам не просто выжить в этом хаосе, а стать королем своего подземного мира. Скажу вам честно, такие совпадения бывают редко, очень редко. Посмотрите сами. 1 мая – Белтан. Это один из главных ведьминских праздников года. Праздник огня, плодородия и силы. И в ту же самую ночь точное полнолуние в Скорпионе, в самом мистическом, самом темном и самом трансформационном знаке зодиака. Эти два события встречаются крайне редко. И в 2026 они дают нам именно такой подарок. Или испытание. Тут как посмотреть. Белтан – это огонь, Скорпион – вода, огонь плодородия плюс водная трансформация. Вы когда-нибудь видели, что происходит, когда раскаленный металл опускают в воду? Вот примерно так и будет ощущаться эта ночь. Шипение, пар и что-то абсолютно новое на выходе. Но это еще не все. Что делает это полнолуние таким особенным? Луна встает точно в 11 градус Скорпиона. Солнце точно напротив, в 11 градус Тельца. Классическая оппозиция. И они оба попадают в жесткий квадрат к Плутону Водолея. Плутон – это планета разрушения и возрождения. Планета того, что скрыто, того, что мы не хотим видеть. И в эту ночь он буквально выдергивает на свет все это, без предупреждения, без деликатности. А теперь добавьте астрологическую конфигурацию под названием Йод. Ее еще называют перст судьбы. В вершине этого йода стоит наша Луна. И это создает ощущение, знакомое многим. Ни один из вариантов не подходит, что-то должно измениться, но что – не знаю. И эта Луна дает ответ. 1 мая в 20:22 по Киеву и Москве Луна достигает своего пика. Она точно стоит в 11 градусе Скорпиона. Солнце ровно напротив, в 11 градусе Тельца. И теперь про ось Телец и Скорпион. Это всегда одно и то же. Противостояние. Телец говорит: я держу, я сохраняю, я строю стабильность. Скорпион отвечает: отпусти, трансформируйся, умри и родись заново. В полнолуние эти две силы стоят друг напротив друга и требуют равновесия между ними. И еще один момент, который важно знать. В мае 26 года будет два полнолуния. Первое – 1 мая в Скорпионе, а второе – 31 мая в Стрельце. И именно майское скорпионье новолуние одно из самых мощных. Именно оно задает тон всему месяцу. Теперь давайте разберем, почему именно это полнолуние выделяется даже на фоне других скорпионих лун. Потому что только одна оппозиция Солнца и Луны – это еще не все. Здесь работает сразу несколько мощных конфигураций, и вместе они создают что-то по-настоящему исключительное. Первое и самое важное – квадрат к Плутону в Водолее. Солнце и Луна одновременно образуют жесткий квадрат с Плутоном. Это называется Т-квадрат. Представьте себе треугольник из планетарного напряжения, где в вершине стоит Плутон, планета власти, трансформации и всего скрытого. Что это означает на практике? Все, что вы прятали от себя, от других, начинает выходить на поверхность. Тайны, манипуляции, страхи, которые вы давно засунули в самый дальний угол. Старые паттерны контроля, темы, кто кем владеет, в отношениях, в деньгах и в рабочих ситуациях. Плутон
это еще и современный управитель Скорпиона. То есть эта Луна находится буквально под властью собственного правителя. И этот правитель стоит в квадрате к ней. Это как если бы ваш самый требовательный наставник смотрел на вас в упор и говорил: «Хватит, пора меняться по-настоящему». Это давление, но это и алхимия. Именно через такое давление рождается что-то принципиально новое. Второе – йод. И вот здесь становится совсем интересно. Йод – это редкая астрологическая конфигурация, которую называют перстом судьбы. Выглядит как узкий треугольник с острым углом. И в вершине этого треугольника на нашем полнолунии стоит Луна в Скорпионе. Основание йода – это Венера в Близнецах и Сатурн в Овне. Они находятся в секстиле между собой, то есть в гармоничных отношениях. Но каждый из них образует к Луне так называемый квинкас. Это аспект несовместимости, дискомфорта, необходимости постоянной поднастройки. Говоря простым языком, Венера в Близнецах хочет легкости, общения, гибкости, множества вариантов. Сатурн в Овне требует дисциплины, серьезных обязательств, взрослых решений, а Луна в Скорпионе стоит между ними и чувствует, что ни то, ни другое ей не подходит. Именно это ощущение вы можете поймать в эти дни. Я не хочу ни так, ни так. Мне нужно что-то третье, но я пока не знаю, что. Это и есть йод в действии. Он не дает готового ответа. Он заставляет искать свой путь. Уникальный, нестандартный, тот, который не вписывается в привычные рамки. Но у этого йода есть важное дополнение. Поскольку мы находимся в полнолунии, Солнце в Тельце стоит точно напротив Луны и выступает как точка разрешения этого напряжения. Такую конфигурацию называют бумеранг-йод. Это означает, что выход из ощущения сжатости есть, и он указывает прямо на Солнце в Тельце, то есть на возвращение к своим истинным ценностям, к телу, к тому, что реально питает и стабилизирует, к простым, земным и настоящим вещам. Когда вокруг все давит и трансформирует, заземлитесь. Это не слабость, а стратегия. И последнее, о чем важно предупредить. Марс в Овне образует квадрат к Юпитеру в Раке. Это энергия вспышек, амбиций, импульсивных действий, желание сделать все сразу и желание высказать все сразу. На фоне такого мощного полнолуния эмоции и без того будут на пределе. Марс квадрат к Юпитеру может буквально подливать масло в огонь. Поэтому, да, честные разговоры в эту ночь важны, но следите за тоном, следите за масштабом. Не каждая правда, которую хочется сказать прямо сейчас, должна быть сказана именно в эту минуту. Трансформация – да, разрушение – нет. Хорошо, с астрологией мы разобрались. Теперь самое важное – как это будет ощущаться в реальной жизни. Не в небе, а внутри нас. В теле, в голове, в отношениях, в том, как вы просыпаетесь утром и засыпаете ночью. Потому что полнолуние в Скорпионе – это не абстракция, это очень конкретный внутренний опыт. И лучше знать заранее, как и что именно будет происходить, чтобы не пугаться и не думать, что с вами что-то не так. Скорпион управляет определенными сферами жизни. Именно они окажутся под увеличительным стеклом в эти дни. Первое – контроль и власть. Вы можете вдруг очень остро почувствовать, где в вашей жизни вами управляют или где вы пытаетесь управлять из страха, а не из силы. Это может касаться отношений, работы, семьи. Скорпион не дает притворяться, что все нормально, когда это не так. Второе – деньги и совместные ресурсы, финансовые договоренности, долги, кто кому что должен, все это может всплыть, причем не обязательно в виде скандала, иногда просто внезапное осознание. Я давно чувствую, что здесь что-то не так, и наконец понимаю, что именно. Третье – ревность и страх потери. Скорпион – знак очень глубокой привязанности и такой же глубокой боли от потери. В эти дни старые раны в этой теме могут открыться снова, не потому что все плохо, а потому что так и не были до конца исцелены. Четвертое – сексуальность и близость.
Скорпион управляет именно этой сферой напрямую. Могут подняться темы, которые вы давно не решались обсудить с партнером, или осознание о том, чего на самом деле вы хотите. И пятое. Подавленные эмоции и старые тайны. Все, что вы держали в себе, все, что вы решили не думать об этом. Скорпионья Луна в квадрате к Плутону буквально поднимает со дна то, что там лежало годами. Как понять, что полнолуние уже работает? Вот конкретные признаки. Вы вдруг начинаете остро реагировать на вещи, которые раньше вас не задевали. Это не значит, что вы стали слабее. Это значит, что что-то важное просится наружу. Вам снятся яркие, тяжелые или очень символичные сны. Скорпион работает через бессознательное, и ночью это бессознательное говорит очень громко. Вы чувствуете усталость без видимой причины. Это нормально. Глубокая трансформация требует энергии. Тело реагирует первым. Вас тянет к уединению, к тишине, к тому, чтобы побыть наедине с собой. Не сопротивляйтесь этому. Скорпион – знак, который проходит через глубины в одиночку. Или наоборот, вас переполняет желание наконец высказать. Помните про Марс квадрат Юпитер, о котором мы говорили раньше. Если это ваш случай, сделайте паузу. Запишите все в дневниках сначала, а потом решайтесь, что говорить вслух. И вот что я хочу, чтобы вы услышали очень четко. Все, что поднимается в эти дни, это не наказание, это не знак, что все плохо и будет еще хуже. Это приглашение. Скорпион – единственный знак зодиака, который умирает и возрождается как часть своей природы. Это его суть и его сила. То, что выходит на поверхность в эту ночь, выходит для того, чтобы вы наконец это увидели, назвали своими именами и отпустили, или трансформировали во что-то, что действительно вам служит. После каждого настоящего скорпионьего полнолуния люди описывают одно и то же. Сначала тяжело, иногда даже очень тяжело, а потом невероятная легкость, как будто сбросили груз, который так долго несли, и уже забыли, каково это жить без него. А теперь та часть, ради которой многие из вас, я уверена, пришли сюда. Почему это полнолуние называют ведьминским? Почему именно Скорпион из всех 12 знаков зодиака так прочно связан с магией, темными ритуалами и тонким миром? Это не просто красивый образ, за этим стоит очень конкретная астрологическая и эзотерическая логика. И сейчас мы поговорим об этом. Начнем с самого знака. Скорпион управляет тем, что находится за пределами видимого, тайнами, подавленными эмоциями, смертью и тем, что за ней, трансформацией, сексуальной силой и психологическими глубинами, властью над собой и над другими. Это единственный знак зодиака, у которого 3 символа, а не один. Скорпион, Орел и Феникс. 3 стадии одного пути. Скорпион жалит и разрушает. Орел поднимается над этим и видит картину целиком, а Феникс сгорает и рождается заново из пепла. Это и есть суть Скорпиона – смерть как часть жизни, трансформация как единственный способ роста. Именно поэтому практикующие ведьмы и шаманы, и те, кто работает с темной стороной, всегда чувствуют особую связь с этим знаком и с его временем года. Есть еще один момент, который все знают, кто серьезно занимается практиками. Во время Скорпионьей Луны завеса между мирами становится тоньше. И это не метафора, это то, что фиксируется практически, через усиление интуиции, через более яркие и значимые сны, через ощущение присутствия чего-то, что обычно не воспринимается. Скорпион – знак, который стоит на границе между миром живых и миром мертвых. Не в пугающем смысле, а в самом прямом, астрологическом. Он управляет наследием предков, родовыми паттернами, тем, что передается из поколения в поколение, и тем, что через поколение нужно наконец завершить и отпустить. Именно поэтому
работа с предками и родовой памятью, и с тем, что досталось вам не по вашей воле, особенно мощно именно в это время. Предки слышат лучше, и вы лучше слышите их. А теперь добавим к этому Белтан. Белтан 1 мая – это один из 8 праздников Колеса года в традиции ведьм и язычников. Это праздник огня, плодородия, жизненной силы, сексуальной энергии и расцвета. В эту ночь традиционно жгут костры, танцуют и призывают изобилие и силу жизни. Белтан – это огонь, а Скорпион – вода. Кажется, что они противоположны, но именно в этом противоречии их сила. Огонь Белтана дает энергию, страсть и намерение. Вода Скорпиона добавляет глубину, трансформацию и направление. Вместе они создают нечто третье, ту самую алхимию изменений, которая меняет человека на уровне, откуда уже нет возврата к прежнему. Такое совпадение Белтана и Скорпионьего полнолуния – большая редкость. Использовать его значит работать сразу с 2 потоками силы одновременно. Но чтобы понять по-настоящему, о чем это полнолуние, нужно посмотреть на один архетип. Он объясняет все лучше любой астрологии. Персефона. Вы знаете этот миф. Молодая богиня, дочь Деметры, ее забирает Аид, бог подземного мира. И это происходит внезапно, без ее согласия. Она теряет контроль над своей жизнью полностью. Она спускается в темноту, в неизвестность, в то, чего боится больше всего. И многие останавливаются на этой части мифа и воспринимают Персефону как жертву. Но это не вся история. Потому что Персефона не остается жертвой, она становится королевой подземного мира, той, кто знает обе стороны реальности, и свет, и тьму, той, кто прошел через самое страшное и вышел оттуда с властью, которой раньше не было. Вот что такое инициация в Скорпионе. Не наказание, не потеря, а спуск, который делает вас другим человеком. И это ровно та энергия, которую несет полнолуние. Скорпион всегда зовет вниз, в свои страхи, в свою тень, в свои самые уязвимые и болезненные места. Ну и дальше 2 варианта. Сопротивляться этому спуску и страдать, или пройти инициацию осознанно. Персефона не вернулась прежней, она вернулась королевой. Именно это предлагает вам эта ночь. Не просто пережить, а выйти из нее другой версией себя, той, которая знает свою силу, потому что прошла через самую глубину и не сломалась. Ведьминской эту луну называют не потому, что она пугает, а потому что она открывает доступ к тому, что обычно закрыто, к той части реальности, которая существует всегда, но не всегда слышна. И в эту ночь она слышна. Самое важное, что вы можете сделать в период этого полнолуния, это работа с теневой стороной себя. Не обязательно делать это в специальной медитации или ритуале. Иногда достаточно взять дневник и честно ответить себе на несколько вопросов. Вот те, которые работают особенно точно именно под эту луну. Где в моей жизни я контролирую из страха, а не из силы? Кого или что я боюсь потерять настолько, что готов идти на компромисс с собой? Есть ли в моих отношениях, любых, не только романтических, что-то, о чем я предпочитаю не думать, что я давно знаю, но не решаюсь признать вслух, даже себе? Не нужно сразу находить ответы. Иногда достаточно просто задать вопрос и позволить этому работать. Скорпионья луна сама по себе поднимает то, что нужно. Полнолуние – это всегда время завершения, не начала, не новых планов, а честного взгляда на то, что уже отжило. Спросите себя, что в этой жизни уже мертво, но я продолжаю делать вид, что оно живо. Какие отношения, привычки, убеждения, роли держу из инерции, из страха, из чувства вины, но не из настоящей потребности. Это полнолуние особенно хорошо работает с токсичными привязанностями, финансовыми зависимостями, отношениями, в которых давно нет ни уважения, ни роста, только привычка и страх пустоты. Простой ритуал отпускания.
Напишите на бумаге то, что вы хотите завершить. Не список требований к другому человеку, а именно то, от чего вы сами готовы отказаться. Свой страх, свой паттерн, свою роль в токсичной динамике. И сожгите это. В безопасной посуде, осознанно, с четким намерением. Огонь Белтана в эту ночь работает именно так. Он сжигает старое, чтобы дать место новому. И эта луна буквально будет выталкивать наружу то, о чем вы молчали. Иногда это хорошо, давно назревший разговор наконец происходит. Иногда опасно, потому что Марс, квадрат Юпитер, добавляет этому взрывной импульс. Поэтому, да, говорите, но сначала проверьте свое состояние. Если вы сейчас на пике эмоций, запишите в дневник, переспите с этим и только потом решайте, как это говорить вслух. Честный разговор и разрушительный скандал – это разные вещи. Первый освобождает, второй оставляет после себя только пепел и сожаление. Скорпион умеет и то, и другое, но выбор всегда за вами. Несколько вещей, от которых в эти дни лучше воздержаться. Импульсивных финансовых решений. Скорпион активирует тему денег и совместных ресурсов, а в Марсе, квадрат Юпитеру, он создает ощущение, что надо действовать прямо сейчас. Энергия этой Луны очень хорошо умеет возвращать манипуляцию обратно, усиленной. Если возникает желание надавить, сыграть на чувстве вины или использовать чужую слабость, остановитесь. Это Скорпион в своем худшем проявлении, и эта Луна за это накажет быстро. При такой психологической нагрузке очень важно оставаться в контакте с собой физически. Еда, сон, прогулка, теплая вода, заземление – это не слабость, это просто необходимость. Подробный пошаговый ритуал защиты «Черный щит Скорпиона» я опубликовала в своем телеграм-канале специально под это новолуние, специально под эту энергию. Ссылка в описании. Вот и все, что я хотела рассказать вам об этом новолунии. Давайте скажу напоследок самое главное, одной фразой. Эта луна не пришла вас сломать, она пришла вас освободить. Пройдите эту ночь осознанно, с дневником, с честностью с собой и с ритуалом, если вы практикуете. И не сопротивляйтесь глубине, идите в нее. Именно там, на самом дне, лежит то, что вы искали. А утром 2 мая вы проснетесь немножко другим человеком, чуть более свободным, чуть более собой. Если этот разбор был вам полезен, поставьте, пожалуйста, лайк прямо сейчас. Это очень простое действие, но именно оно помогает этому видео попасть к тем, кому оно нужно. Поделитесь этим роликом с тем, кому сейчас тяжело, или с тем, кто интересуется астрологией. Напишите в комментариях, что из того, о чем мы говорили сегодня, уже происходит в вашей жизни прямо сейчас. Я читаю каждый комментарий и отвечаю. Ссылка на телеграм-канал с ритуалом «Черный щит Скорпиона» в описании под видео. До встречи, и пусть эта луна даст вам именно то, что вам нужно, даже если это будет не совсем то, чего вы ожидали.